зачем у вас что-то лимитировано до частины 4, 4 статьи закона Украины про местное следование, мы собрались принять чтобы э, рада, або вытхили, або мы зауважені и подтвердили, что по Для мене частина pues, не депутати від загального складу Ради. Тоді вам не буває чи не. На жаль, корму для проведення сесії немає. Якщо є у салоні будь-яка, а я буду заважно, будь ласка. І замовлюємось? Будь ласка. Все згадаю, за сесію? Так, так. Я хочу сказати по паспортному столу, як по СББ. два года полтора года тому назад, да, нас заставили передать все паспортные, ну, паспортные дела сюда в паспортный стол. <реклама> Теперь вчера нам значит, звонит сегодня из будущих, которые звонили, чтобы мы пришли их и забрали. На каком основании? Да. Сказала с паспортной стол. Я позвонила позвонила, говорит, приходите, забирайте, там я какие-то службу открывать, вы потом отнесете, а все, мы же должны решиться, на каком основании. Тогда у нас приказ. когда было постановление. Постановление министра было, да. Что сейчас? Сейчас планируется где-то с... Иван Николаевич, вы сказать? Нет. Планируется где-то с 1 апреля, да? Функция регистрации людей будет функция местного у нас. Как и, и там, да, будет и там так, и так сейчас, сейчас стоит о том, чтобы передать ему прототип на акт приема передачи. Я не знаю, зачем мне власть. Вчера уже буквально все выступающие которые председатели, производители, да. вот. всем все сказали за репутацию, что они приема передачи. Да. Принимали акт приема передачи. Да. Если у нас в каждом акт, все там лежат машины, машины, штатные, выводные, распечатанные. Снимут эту нагрузку. Так, нас есть... сняли уже. Теперь нас заставляет назад забрать эти документы. Ну, да, да. да, я за что я СВП заставляет документы ну, а спа... а назад. А, термин срок дали какой-то? Ничего. Телефонный разговор. А ну, вы знаете, давайте общаться в формате документов. Я установы пусть или кабинета министра, или наши исполком, или кто же там придумал а, такие шутки забрали. Мы ждем разъяснения порядка. Порядка нет. осуществления таких действий. Насколько я понимаю, эти функции будут в местном самоуправлении. У нас будут подозрения, которые наданяют там послуги. Будут нас люди туда приходить и получать дезинфекцию. Короче, Правильно. я поняла, что мы ничего не забираем. Мы там, до Давайте десанты. так, они должны вам дать официальное письмо, но все письмо ждут, Покушин. скажем так, детального, описания, каких-то постановок. Будьте все, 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 спасибо. На півроку, на рік. Ми хочемо розуміти, що міська рада планує робити іменно в схозичому секторі нашого міста. Де будуть робитися там, якісь об'єкти, де будуть ремонтуватися, де що, якісь планичні рої. Тобто, наш КДП, Зайцев планує, вона планувала на 30 мільйонів всього. Там. Понятно, що він їх не получить, тому що не тому Таких гроші просто їх немає. Але ми хочемо знати, що і якусь очі, що за чим буде йти. Це чисто різні питання. І я не бачу цієї проблеми, щоб ви нам свою програму місце з ним там, потім, сформулювали? Правильно? І ми вже знали, на що місто розчирє, що ми можемо робити, що ми можемо пропонувати. Тому що може запропонувати таке все, що закриє всі питання, які нам виборці ставлять. Може бути таке, я ж не знаю, що ви там плануєте. А хотілося б знати. Ми кожен ходили до Зайцева чи до вас там і спрашували, а що ж буде робитися там? Ми хочемо це все знати, на всі очі. Це, ми... це перше. І друге питання. Я знаю, що там якраз із директора каналу, там не знаю, чи, вулиць, чи ще щось. Є в нас комісія по тарифам. От, Я теж входив туди. <гум> ну, я хотів би, щоб мене що в мене, подивказ, це запит наші виборці, це Я не, від, не, не тільки що придумав, це, це є запит е, е, виборців. І я б хотів би в цю комісію війти іменно по водоканалу. У зв'язку з тим, що я трохи розбираюся в воді в тому всьому ну, хазяйстві, міг би якусь е, е, користь би принести. Я не Запоріжжу. <гум> Могу, да? Да. Ильич, я поднимаю вопрос, смотрите, мы столкнулись с некоторыми нюансами. Я знаю, потому что у нас комиссии очень много, которые остались из того, что созыкал. Та же самая земельная комиссия, та же самая вот сейчас вот я поднял административную комиссию. Есть, ну, есть депутаты, которые они уже не являются депутатами, они входят туда, в ту комиссию. Земельная ну, комиссии. Надо как-то давать из наших людей, которые сейчас депутаты есть, чтобы они уходили да, в эти комиссии. Какие-то понятия мы тогда, но тогда я помню, мы принимали решения на сессии. Я думаю, 20... И на наступной сессии 25 валюта -го мы переформатуем. Да, потому что как-то так Про, и осталось... Пропонуйте свои... Я сталкивался, потому что такое, что, ну, скажем, Комиссия зовут там человека, который уже не депутат. Пропонуйте свои пожелания, даже себе вы видите, Вот ну, такой вот момент, смотрите, если вот у нас, мы когда до созыва депутаты вышли тоже, и там, ну, и у них люди, которые здесь депутаты присутствуют, того созыва депутатов. Когда мы решали, когда э, продавали это, гаражи, нас ну, поставляли на аукцион, на у нас было такое условие, чтобы продать эти гаражи, а раздать, ну, заплатить людям, которые должны по зарплате выплатить. Как я не Мы только будем на наступной сессии затверждать э, результаты аукциона. Да. И потом будем перераспределять эти деньги. Так, Иван Михайлович? Нет.

ну давайте выставим ЦСП решение. Есть, решение есть. Но сейчас нужно сделать его оценку и передать на аукцион. Да? Насколько я знаю, даже сам предыдущий руководитель Бузлов, у него есть желание там купить какое-то оборудование. Ну, есть там желающие, да. Ну давайте выставим ну, перечень. Я сказал, что он, и даже когда я перечаю аукцион, значит, я Да, понимаем. Понимаем. Ну, вы знаете, типография мертва, в принципе, вы правильно говорите, надо закрыть да, э, задолженность по оплате труда. И Ефрем, есть тут такое, знаете, еще одно, я, у меня попало распоряжение ваше. Я понимаю, да, сейчас закон о декоммунизации идет, что народе называется. Понимаю, это все прекрасно. Но, честно говоря, когда вот я столкнулся и прочитал памятники которые Испуск да, ну, и монтаж памятники, и фрукты. Я все прекрасно понимаю, что это закон такой. Есть, есть это все Но Фрунзе у нас это история нашего города. как когда есть многие ну, города у нас, ну, в нашей стране, вот когда есть, переименовываются там улицы, сносятся это. Как-то местная власть ищет, как-то думает, как бы это сохранить свою историю, Назавайте. своего города.

что в Мунзе был? Если исторически это нормально, то чем это убрать? Давайте как-то как как давайте как-то относиться. Я уже это говорил. И у меня еще раз последний такой год от честно, вот, если я уже тоже что Относиться к тому переименованию улиц, переименование улиц, как-то более менее нормально. Все из Октябрьская улица переименовали? Адриан, вы сами там жили, Октябрь. Причем переименование Октябрь?

если говорить, когда нибудь порядки на воды, идет с гаражами, которые стихийно установлены на, на, улицах. Вот, э, Блинопольская очень много раз. Смотрите, мы подали, и вот, подали в Бог, это в Литовске, то, что не говорит. И вот улица Уриинского, там светлые, мы понимаем, светлые. Там вот 10 гаражей стоит. А то, что они мусор выносят туда, на кучу, на свалку, там, сделают это на свалку. Еще и плюс там расходы уроки своих гаражей, потому что там страшные бутылки, пластмассы. Ведь Что там только не мать? Это же позор. Вы понимаете, там рядом наши памятники, так сказать, вечный огонь. И в заглянете улицу, это же страха людям хуже. Итак, будем давайте, наводить порядок. Давайте я хочу решать. не, не <с надо, из полкома, если надо, из полкома, давайте снимать. Но надо и лучше сработать. Да, пожалуйста, Громадської ради звернулись громадські організації, громадська відповідальність, картон Каховського народоволчення, учасники АТОСКІВ. Вони пропонують 16 лютого о 16 в цьому залі скликати громадську раду розширену з участю членів громадської ради, з участю представників депутатських фракцій.

на рабочей комитет. У меня еще один вопрос такого женщина. Я думаю, депутаты поддерживают. У меня огромное просьба к тем товарищам, которые приходят здесь фотографируют, снимают. Пожалуйста, выставляйте корректные фотографии в услуге и так далее. Потому что, смотрите, с максимум фотографируют. Возможно, лично будут какие-то страшные физиономии, с открытыми ртами, с открытыми глазами и так далее. Поэтому, пожалуйста, выживайте фотографии, это которые вы можете. Спасибо да, большое.